Всем привет, играем игру на 6000 кубков. Так, вот в этот момент соперник выстраивает достаточно серьезную атаку. Я тут допускаю пару ошибок, и поэтому пропускаю немало урона. Ну, дальше я иду в контратаку, опять пропускаю по другой вышке урон, но наношу по вышке соперника 1500 урона. Ну, тут была минута фигни, где соперник атаковал, что-то пытался. Даже снес мне вышку. Все из-за моих ошибок. Но дальше с контратаки я сравнял счет. Вот. Кстати, посоветуйте мне, что заменить в этой колоде. Ну, тут была вообще фигня. Не нужно ни мне, ни сопернику. Тут он очень странно выставил ведьму. И позже я отбил его контратаку и выиграл этот матч.